Раз, два, три, четыре, пять. Это тот самый проект, который сейчас находится в секрете и тайне, да, и в разработке, я так понимаю? Да-да-да, тот самый проект. Самое большое заблуждение, что можно прийти и купить виллу у океана с видом на океан, двухспальную, за 100 тысяч долларов. Скажем так, менее популярный, менее загруженный и менее развитый. Очень мощный потенциал для инвестиций туда, да, как в землю, так и в недвижимость. Друзья, всем привет! На связи Элемент 360. Я Морис Польников, SEO проекта Элемент. Со мной в гостях Евгений Ланин, компания Protected Capital. Сегодня мы хотим поговорить о самых насущих, глубоких и серьезных вопросах рынка недвижимости Бали. Первое – это, наверное, какие самые перспективные локации на сегодняшний день есть, какие точки роста данных локаций, какие туристические потоки по своей плотности, по своему запросу существуют, в какую сторону должен смотреть инвестор, как он должен выбирать проект, из чего складывается успех в инвестициях, ну и в целом, чего нам ожидать от рынка в ближайшие 5 лет. Не переключайтесь, смотрите дальше. Жень, привет! Рад, как всегда, тебя видеть. Благодарю, что пришел на мой подкаст. Расскажи, пожалуйста, в целом коротко о себе, о своей компании. Привет-привет. Компания у нас называется Protected Capital Estate. Мы занимаемся строительством на Бали, реализуем классные авторские проекты. То есть основной упор мы всегда делаем на реализацию концептуальных проектов, на концептуальную архитектуру, дизайн. Уделяем большое внимание качеству строительства. И на сегодняшний день есть еще направление, которое мы развиваем. Это настоящий концептуальный экспириенс отели по острову Бали. Мы о них еще пообщаемся. В дальнейшем расскажем пару анонсов. Спасибо, что пригласили. Буду рад отвечать на ваши вопросы. Хотел бы, Жень, рассказать вообще в целом, как мы друг друга нашли, как мы познакомились, чтобы наши зрители тоже понимали всю подноготную этой истории. Значит, началось все с того, что поступил запрос от нашего инвестора. Он Мгм. достаточно был глубокий, педантичный, честно говоря, он нас нормально замучил. Вот. Мы начали анализировать все апартаментные комплексы в Чингу, запросили проектную техническую документацию, и каждый проект просто глубоко инженер анализировал. На это потребовалось очень много времени. По итогу всей проверки на первом месте в плане качества оказался ваш проект. На втором месте другой апартаментный комплекс, мы его осветим в следующий раз. Но история началась с того, что мы удивились вашим качеством, потому что, насколько я имею опыт и понимание работы на Бали, здесь есть вопросы с качеством. И тот подход, который использовали вы, мы, честно говоря, с нашей командой были достаточно сильно удивлены. Вот. Очень важно понять, почему, когда все другие застройщики, немножко где-то могут допустить и позволить себе на что-то закрыть глаза, почему вот вы решили именно в таком контексте, в плане качества строительства, заходить на рынок. Насколько это в плане экономики вообще целесообразно? Да, помню момент, к нам обратился первым делом Лев. Он собирал информацию по проектам, глубоко изучил наш проект. История была интересная, особенно вот эти все тайные проверки, да, собирали информацию в несколько раз, несколько источников, выезды на стройку и без предупреждения и так далее. Что касательно там нашего подхода, да, то, что вас удивило, скорее всего, первый момент это был, я так понимаю, наверняка вовлеченность нас лично как кофаундеров в саму работу компании, в строительный процесс, да. Чем мы, наверное, отличаемся на сегодняшний день и как мы работаем? Изначально мы, по сути, строительная компания, мы же архитектурное бюро. Мы реализуем свои проекты сами, своими силами. Это достаточно не самый тривиальный подход на сегодняшний день не только на Бали, но и в целом для девелопера. То есть мы реализуем авторские проекты. Соответственно, при реализации авторских проектов мы очень серьезное внимание уделяем продукту. То есть продукт – это номер один, над чем мы трудимся. Продукт – это наш же маркетинг, по сути. И второй момент, на который мы также обращаем внимание, да, это вторая боль рынка, которую мы в свое время выявили, это клиентский сервис. То есть мы стараемся быть клиентоориентированными максимально, насколько это возможно, даже иногда там, где это идет немного нам в минус, поскольку это дает репутацию, это дает фидбэк в рынке, и, наверное, это то, за что большую часть времени нас благодарят и возвращаются. Вот, по части стройки, то есть все процессы строительные отлажены у нас внутри компании, мы сами разрабатываем проекты. Проекты мы разрабатываем, да, то есть интересный момент, мы ориентируемся не только на локальные нормы индонезийские,
нормы строительства, но мы еще и ориентируемся на нормы строительства СП Российской Федерации, базы, поскольку они во многом превышают требования, которые требуются. Мы начали строить сами, сделали свою подрядную компанию, организовали весь процесс так, как мы это привыкли делать раньше, за пределами Бали в том числе, отладили все. До сих пор занимаемся построением компании с точки зрения именно строительных процессов. Проектирование у нас отлично выстроено на сегодняшний день. И реализуем проекты полностью своими силами. Вот это, наверное, такой ключевой момент, почему у нас получается контролировать качество, да, проекта и контролировать момент реализации проекта от и до в соответствии с тем, как он нарисован на бумаге. Жень, следующий вопрос тебе. Подскажи, пожалуйста, как изменился в твоем понимании рынок недвижимости на Бали за последние 5 лет? Рынок недвижимости меняется на глазах. Наверное, многие, да, кто приезжает на Бали с определенной периодичностью, видят, что из года в год он меняется. Э, Посмотрите просто картинки шурката, да, Чингу, Чингу-Бирава в 19 год, 25-й, что произошло. Это была дорожка в рисовом поле, сейчас это какой-то Бродвей с баннерами, с неоновыми вывесками, с кучей заведений. Если мы говорим в частности про рынок недвижимости, то есть несколько классных трендов, которые я хочу подметить, которые прям мне импонируют. Первый тренд, да, что проекты стали появляться не абы какие, появляются интересные проекты, в которых люди начинают думать о какой-то концепции, какой-то стиле и изюминке проектов. Второй момент — интересное качество стройки. Если, да еще буквально 3-2 года назад с качеством стройки почти у каждого был везде караул, то на сегодня абсолютно все задумались, что на самом-то деле это важно. Стали внедрять технологии, методы качества стройки, стали приезжать люди, которые готовы тянуть крутой уровень стройки, и рынок стал расти. То есть образуется классная конкурентная среда, которая очень положительно влияет на продукт. Это очень полезно, на самом деле, для клиентов, для покупателей, что на сегодняшний день большой выбор качественного, хорошего предложения на рынке в части строительных услуг. Жень, скажи, пожалуйста, были ли у вас проекты какие-то неуспешные, неудачные, которые пришлось закрыть или заморозить? Все очень просто. У нас не бывает неудачных проектов и непростых. Если брать весь период нашей строительной деятельности, да, мы сталкивались с сложными ситуациями, с тяжелыми вызовами, но есть принципы базовые, что мы всегда начатую работу доводим до конца. Так или иначе, были проекты у нас, которые мы завершали в себе в убыток, но все проекты были завершены в объеме взятых на себя обязательств, поэтому у нас такого абсолютно никогда не было. Скажи, пожалуйста, я глубоко понимаю, что специфика строительства, если мы берем Индонезию, Бали в том Мгм. числе, и сравниваем ее с Россией, с Европой, неважно, она кардинально отличается. Соответственно, с какими вызовами каждый день, вот на примере вас, как компании, сталкивается застройщик? Знаешь, вот этот вопрос, он относится, наверное, к формату некоторых даже заблуждений, что специфика на Бали сильно отличается от специфики строительства в мире. Возможно, это стали говорить люди, кто не глубоко погружен в строительную тематику. И так или иначе, основная проблема, да, это низкая квалификация рабочей силы. Вторая проблема — это отсутствие необходимых материалов. Но ребята, кто занимаются стройкой достаточно давно, понимают, что в стройке всегда рабочие руки, они низкоквалифицированные. Это специфика бизнеса. А технология? Технология строительная, она зависит именно от инженерного состава, от проектной группы, которая вносит технологии и контролирует реализацию. Конечные руки всегда достаточно низкоквалифицированы. Это проблема мирового формата на самом деле. В чем проблема на Бали именно с точки зрения застройщика? Здесь сложно найти классного, хорошего генподрядчика, который бы взялся за реализацию сложного, интересного проекта так, как ты это видишь. То есть интересная история была, что мы предварительно, когда делали проект, UVA, да, я говорю о UVA, естественно, все хотели сделать базовый проект. То есть мы приехали, мы хотели вложить средства, просто взять генподрядчика, взять генпроектную организацию, реализовать проект, продажи, сделать хороший проект. Можно так сказать, наверное, с минимумом усилий, да. Но при проведении тендера на выбор генподрядной организации я начал сталкиваться со случаями, когда генподрядчики отказывались реализовывать наш проект, просто говорили, это сложно, нам это не надо.
То есть парадоксально, да, если когда ты ищешь подрядчика в России, тебе люди идут, просят тебя построить, они дают откаты кому-то в твоей компании, чтобы зайти выиграть тендер. Здесь просто отказываются, когда я выгружал весь список требований, которые я буду требовать с точки зрения качества, контроля, поэтапности реализации проекта. То есть такой интересный момент в этом плане. С точки зрения рабочей силы, да, низкоквалифицированная, да, есть сложности с подбором кадров, они все решаемые. Случаются, конечно, и курьезные ситуации. Из примеров, да, последний раз, что интересного было, очередной инженер, которого нанял инженер ПТО, да, есть должность, человек, который контролирует там определенные моменты, читает проекты, реализацию проекта на площадке и соответствие в том числе. Человек 20 лет работает в профессиональной сфере, в крупных компаниях. То есть я его брал, опять же, не с пустого рынка, переманивая. Отработав неделю уже у нас на стройке, изучив проект, вникая во все. Через неделю, когда я его позвал совершить совместную приемку там, конструкций, сверить, так оно или не так, в соответствии с проектом, 30 минут не мог сориентироваться на площадке, на вилле, по чертежу. Как его повернуть? Более того, он держал его вверх ногами и пытался найти, где какая стенка, прочитать Это проект. индонезиец был? Да, это местный сотрудник, Мгм. естественно, да. Слава богу, это был испытательный срок, соответственно, испытательный срок он не прошел заочно. После такого, да, иногда сложно здесь подобрать классных кадров, но они есть. Есть удачные примеры, их тоже. Их меньше, но это все возможно. У меня еще такой вопрос. У застройщика, наверное, я так Мгм. вижу, всего лишь два пути наиболее эффективных. Первое, как работаете вы? Полностью отстраиваете собственную структуру, Мгм. либо выбирать на самом деле сильного генподрядчика, формата, к примеру, Таты, но Мгм. они стоят очень дорого, и таким образом идет очень сильное удорожание продукта. Правильно я понимаю? Да, в целом есть два пути. Все с нуля делать. Самый сложный путь, наиболее неблагодарный, но наиболее долгосрочный, на наш взгляд. Так как мы зашли в рынок долгосрочный, мы хотим достаточно долго здесь строить свои проекты, то мы пошли по этому пути, мы все строим под себя с нуля и закрываем всю свою потребность. Также этот момент, он сильно уменьшает риски застройщика. Мы не имеем взаимоотношений со сторонними финансовыми организациями, которые могут также где-то провалиться или подвести нас на пути реализации проекта. Второй вариант, да, он имеет место быть. Опять же, есть некоторые сложности. Сложности заключаются в том, что если ты посмотришь на наши проекты, они достаточно сложные с точки зрения дизайна и архитектуры, и это тоже определенный вызов при реализации здесь на Бали. И большинство даже крупных местных подрядных компаний не сталкивались с такой сложностью банальной реализации интерьеров. То есть это чуть-чуть другая специфика, это не их. То есть им строить мосты, небоскребы, да, бетон лить. Да, это можно, это вот крупные компании, берешь, классно все сделают. Но ты сталкиваешься с мелкими интерьерами, во-первых, объем абсолютно не их уровня, им неинтересно на этом объеме возиться. Отсюда и цена будет оверпрайс очень высоко, и при этом даже при этой большой цене реализация, возможно, может отличаться от ожиданий клиента. В целом, если можешь, освети коротко вообще два проекта ваших. Мгм. Первый проект это UA Бутик Отель. Он находится в локации Сисех. Мгм. Нам он сразу понравился, плюс вы быстро залетели, его раскидали. Он долго не ждал своего клиента. Вот. И второй проект это Axis One, рядышком. Ну, расскажи коротко, дай обратную связь по этим проектам, пожалуйста. Если говорить коротко, то это перспективная локация около Чингу, район ССЭ. То есть мы при создании проектов ориентируемся на инвестиционную пригодность. Когда ты думаешь об инвестиционной пригодности, тебе важно обратить внимание на факторы роста и на те места, где цена будет расти. Соответственно, мы на определенных новостях выбрали локацию ССЭ, учли факторы такие, как доступность для инфраструктуры, немаловажно, да, и самый такой убойный поинт – это доступность до океана. У нас пешая доступность до океана – это 3 минуты, 3-4 минуты пешком. Это убойный фактор для покупателей и в том числе для будущих гостей, постояльцев отеля. Соответственно, формат отеля – это бутик-отель. Если говорить проще, клубный дом. Клубный дом, в котором есть апартаменты и есть виллы. Апартаменты в основном созданы для пар без детей, которые хотят компактное, комфортное жилье. Но вот важно, да, комфортное жилье. Соответственно, это всего лишь 22 апартамента.
небольшой дом, нет большого номерного фонда. У тебя на каждом этаже всего лишь 5 соседей, включая тебя. То есть 5 гостей живет на одном этаже. Нету шума, нет длинных коридоров, хорошие просторные номера. И 6 вилл. То есть виллы двуспальные, они как раз таки сделаны для гостей, кто может приехать с детьми, может и компания друзей в 2 пары. В виллах также большая площадь. И, наверное, ты помнишь, да, с последнего показа, я рассказывал, что мы продумали зоны отдыха. То есть у нас 2 зоны отдыха. Это гостиная классная, в которой можно собраться компанией, Мгм. с большими модульными диванами, где классно раскрываются вот эти перегородки во двор. Да-да-да. И отдельно есть еще руфтоп с барбекю, с джакузи на крыше, что немаловажно. Во-первых, можно классно собрать компанию, чтобы провести какой-то вечер, небольшую тусовочку. В том числе, если приехала пара друзей, 2 пары друзей, то они могут распределиться. Кто-то сидит, отдыхает на руфтопе, кино смотрит, а кто-то сидит в гостиной. Это тоже такой момент немаловажный. Боль рынка определенная. Соответственно, также в ЕВ есть вся инфраструктура, коворкинг на первом этаже, у нас своя лаундри. Лаундри — это большая проблема на Бали. И восхитительный руфтоп с круговой панорамой. С задней стороны у нас видно вулканы, спереди вид на океан. Настоящая обзорная площадка с зоной для кино, с зоной для мероприятий и с инфинити пулом. То есть бассейн 8 на 4 метра, супер инстаграмная фишка, куда без нее. То, что будет запоминаться людям после того, как они остановятся у нас в отеле. Это UVA. Проект Axis One расположен в той же локации, недалеко от UVA. Это второй проект, соответственно, 10 вилл. Небольшой клубный комплекс на тупиковой дороге. Там был сделан упор на то, что эта зона достаточно тихая, и на ней реально комфортно отдыхать. Соответственно, 10 вилл классного формата, дизайна. Это 5 однокомнатных, 5 двуспальных. Однокомнатные виллы, прям это был must-have. Они разлетелись у нас в первые пару дней, одна за одной. Соответственно, во всех проектах, на что стоит обратить внимание, что мы уделяем особое внимание это стилю. Стиль интерьеров, стиль архитектуры. Это, наверное, самая сильная наша черта, что мы делаем авторские проекты, ориентированные на стиль. И такой еще моментик, да, немаловажный, что мы проекты не копируем, не копипастим, не дублируем. Соответственно, вот мы сделали UV, там, допустим, есть 6 вилл. Больше этих вилл нигде не появится ни в одном из наших проектов. Такого формата, такой конфигурации мы не используем вторично проекты. То есть проекты ограничены, они лимитированы, и это повышает инвестиционную пригодность проекта на рынке перепродажи при SEO-стратегии. У меня еще вопрос, инфраструктура, будет ли она объединенная? Потому что было бы здорово, если собственники вилл Axis One могли бы пользоваться инфраструктурой UV. Это бы добавило какой-то мотивации, но и в целом укрепило два проекта воедино. Да, это так и есть. Они расположены очень близко. Инфраструктура, конечно, предусмотрена так, что оба проекта могут пользоваться инфраструктурой, там, как руфтопом, как лаундри, так и коворкингом, что закрывает ряд вопросов в плане удобства жизни, да, коворкинг-зона. Клиент, кстати, последний, который приходил, парень из пары, он спрашивал про рабочее место, и наличие коворкинга закрыло этот вопрос максимально хорошо, на мой взгляд. И это добавляет инвестиционной пригодности обоим проектам и плюс повышает загрузку, на самом деле, коммерческих площадей в виде руфтопа на крыше, поскольку это тоже небольшой независимый бизнес, и он тоже должен окупаться, работает на потоке людей и тому подобное. На чем построена ваша финансовая модель? Потому что 15 годовых, мы же прекрасно понимаем, не все проекты дают. На чем вообще, ну, на каких данных вы простраивали вашу финансовую модель? Да, средняя доходность по Бали 10-15%. Это то, что рынок Бали может давать. Есть кейсы меньше, есть кейсы больше. Это уже удачность, неудачность проекта, там залетел он или не залетел. Наша финмодель построена на базовом анализе конкурентных объектов. Мы всегда смотрим, есть локация. Есть какая-то гипотеза, идея, что мы хотим построить, например, двуспальные виллы для серферов, условно. И смотрим, что в этой локации есть подхожего формата под эту аудиторию. Обычно есть какие-то примеры, заходим в BNB, заходим в Booking.com, есть определенная дата, которая собирает эту информацию. Также есть еще финансовые консультанты, специалисты, которые делают независимые оценки, на самом деле к услугам которых мы в последнее время и прибегаем. То есть они оценивают загрузку уже существующих объектов, их окупаемость, ставку дневную по историческим данным, и это служит базой для расчета финансовой модели. Соответственно, все финансовые модели рассчитаны не на основании нашего воображения, того, что мы хотим видеть, а на основании четкой даты, исторической загрузки, исторических данных. Это очень важно, потому что если подходить к рынку, Мгм. и мы берем потребителя,
Как вот человеку просто базово, хотя бы не имея там глубоких компетенций, понимания рынка, для себя понять, соответствует, застройщик показывает финансовую модель, рассказывая, что там 15-17% годовых. Вот, что ему вот базово можно сделать для того, чтобы хотя бы на процентов 70 понять, есть ли там доля действительности, либо это просто Мгм. какой-то фейк. Слушай, все просто. Естественно, не всегда ожидание даже застройщика совпадает с реальностью, да. Это может быть не от злого умысла. Что можно порекомендовать клиенту? Самый простой вариант. Мы видим, что я хочу купить, например, мне продают виллу в районе ССС. Заходишь на Airbnb, открываешь локацию, где этот объект, потому что районы тоже большие, ближе к пляжу, дальше от пляжа, находишь такой же объект. Если не находишь такой же, то смотришь что-то примерно похожее, может быть, чуть левее, чуть правее. Базово смотришь, сколько стоит ночь аренды. Открываешь календарик, смотришь, как глубоко забронирован объект и насколько можно, допустим, на неделю вперед, на 2 недели вперед его снять. Примерно это будет загрузка. То есть, если, допустим, из месяца забронировано 3 недели, можешь еще понимать, что будут last day букинги, то это там 80% загрузка. Берем мы за среднюю, берем чек ночи, 80% загрузку, умножаем на 30 дней, и получившуюся сумму делим пополам. Пополам – это операционные расходы. Управляющая компания, налоги, вот все-все-все, просто отрезаем половину, у тебя получится некоторая сумма в месяц. Это и есть твоя базовая месячная доходность, которую ты будешь получать. Хороший такой ориентир, он очень часто совпадает с реальностью. Еще хочу такой достаточно глубокий вопрос поднять, поговорить в целом про финансовую модель рынка Бали, потому что Мгм. мы с тобой прекрасно понимаем, что она очень сильно отличается от России, опять же, от Европы, от того же Дубая, где я проработал достаточно длительный период. Мы эту финансовую модель видим с тобой в контексте того, что это готовый инвестиционный бизнес под ключ при Мгм. выборе правильного застройщика. Он по факту реализует уже готовый инвестиционный проект, ну, простым языком, кэшфлоу от сдачи в аренду, либо в краткосрочную, либо в долгосрочную, в зависимости от локации и запроса туристического в этой локации. Мгм. Подскажи, пожалуйста, вот в этой истории мы же с тобой понимаем, что не во всех случаях это будут успешные инвестиции. Вот что влияет конкретно для того, чтобы инвестор принял правильное решение? Какие ключевые факторы вообще успешных инвестиций при выборе локации, проекта? Потому что кто-то заходит, как ну, Европа, там англоговорящие люди, они рассматривают эту историю в долгую, как сдавать в аренду 5, 10, 15, 20 лет, их это устраивает. Мы же, опять же, русскоговорящие, ну, порой рассматриваем финансовую модель перепродажи, вот, либо на ключах, либо там короткий флиппинг, длительный, вот. Какие факторы основные необходимо соблюдать, чтобы в перспективе возможно было перепродать проект? Потому Мгм. что ну, на Бали есть вопрос, и это открытый вопрос, это перепродажа проектов. Дай, пожалуйста, обратную связь именно от тебя, твое личное мнение по этому поводу. По поводу перепродажи. Мы когда с клиентами общаемся, я люблю повторять, что перепродажа – это в первую очередь спекулятивная стратегия. Не бывает одинаковых циклов сделок стопроцентно удачных. То есть один раз, 2 раза, 3 раза тебе повезло, скорее всего, четвертый раз перепродажа может получиться неудачная. Тут нет единой формулы, как сделать хорошо. Если говорить об общих рекомендациях, то в первую очередь надо обращать внимание на потенциал объекта. Потенциал объекта, потенциал локации, потенциал роста стоимости. Локация должна быть не перегрета. Если локация не перегрета с точки зрения посуточной аренды, то, соответственно, когда объект будет достроен, то, скорее всего, он все еще будет в неперегретой локации и будет приносить хорошую доходность. Конечный покупатель, который перекупит у тебя объект, который ты хочешь как раз-таки перепродать, он будет смотреть на конечную доходность. Скорее всего, на Бали это англоговорящий клиент, покупатель с Европы, с Австралии, возможно, США. Их устраивает доходность 6-8% вполне. 10 – вау, круто. В соответствии с этим надо понимать, ты должен обеспечить им такую доходность, вот твоя максимальная стоимость продажи юнита. Следующий момент – это то, насколько легко будет перепродать объект. Мы любим обращать внимание на фактор внутренней конкуренции в объекте, в первую очередь, во вторую – внешнюю конкуренцию в локации. Предположим, да, простой пример. Если у тебя в объекте строится 200 апартаментов, через год он достроен, и все хотят их перепродать. У тебя на рынок вываливается 200 апартаментов,
надо найти 200 покупателей, которые захотят зайти в объект. Это целиковый цикл перепродажи объекта. Это будет не быстро, соответственно, твоя доходность зависит от времени перепродажи, от скорости перепродажи. Можно сделать по-другому. Как раз таки по-другому делаем мы в своих проектах. Мы делаем бутиковые проекты, где мало юнитов. Самый классный поинт, что у тебя отсутствует внутренняя конкуренция. Более того, большинство наших покупателей изначально это англоговорящая аудитория. И, допустим, в UA у нас в перепродажу поступит, дай бог, 3-4 юнита из 26 всего, да, вместе с виллами. Насколько низкая внутренняя конкуренция, ты можешь сам оценить, насколько проще перепродать 4 юнита в рынок, либо 200. Этот фактор очень сильно влияет на доходность твоей перепродажи непосредственно. Ну и третий момент, это тоже он весьма важный, остаточный срок листхолда. Надо обращать внимание, конечный покупатель все так же хочет минимум 25 лет, лучше 30, естественно. И качество строительства, потому что на что тебе длинный листхолд, если качество стройки рассчитано на 10 лет. Это тоже немаловажно. Такие основные рекомендации, на которые советую обратить внимание. Если вы хотите углубиться в рынок Бали, мы подготовили для вас короткий мини-курс, в котором вы получите всю необходимую информацию от выбора застройщика до юридической безопасности, как выбрать ликвидный инвестиционный проект и какие алгоритмы важны при принятии решений. Давай поговорим еще об одном, наверное, одним из самых важных вопросов — это управление. Потому Мгм. что в этой истории конечный инвестор может либо не заработать ничего от слова совсем, мы с тобой это понимаем, либо выйти на адекватные, хорошие показатели от сдачи в аренду. Твое мнение вообще, как работают управляющие компании на Бали и на что нужно обратить внимание при выборе управляющей компании? Что касательно управляющей компании, я лично посвятил больше года жизни здесь подбору управляющих компаний, их анализу и вообще пониманию, как эта структура работает, что ты получаешь на выходе. И наш клиент что будет получать на выходе. Такой спойлер. Итогом было то, что мы сделали свою управляющую компанию. По части управляющей компании, на что бы я советовал обратить внимание. Первое на договора. Скорее всего, я бы рекомендовал краткосрочные договора, если мы не уверены в формате управляющей компании. Второе, важный вопрос, на что это лично мое мнение, мне важна кристальная прозрачность расходной части, потому что стандартно за управление есть комиссия, такс за управление, и есть расходная часть электричество, закуп туалетной бумаги, продуктов каких-то, поменять постельное белье. То есть расходы хочется видеть. Четко проверять возможность прозрачного контроля расходов, чтобы в контракте это все было учтено и тому подобное. А третий момент — базовая доходность, да, что сколько будет приносить, сколько процентов забирает управляющий, какой прогноз они дают. Сколько в среднем по рынку забирает управляющая компания? В среднем по рынку на сегодня это 20% от оборота забирает управляющая компания как менеджмент фи. Ну и сразу четвертый момент, самый топовый. Если есть возможность, попросите сводить вас в гости на объекты, которыми эта компания управляет. Если такой возможности они не предоставляют, спросите, чем они управляют, зайдите на Airbnb, забронируйте, посмотрите сами. Хороший такой КСДФ, да, качество управления, тайный покупатель лучше всего работает. Если мы говорим про проект UA, Мгм. понятно, что у вас пульная система, вот, и, грубо говоря, может быть только одна управляющая компания, потому что по-другому эта структура управления не работает. В Мгм. разрезе проекта Axis One, есть ли право, прописанное конкретно в контракте на приобретение юнитов, на личное управление, допустим, если там собственник не захочет пользоваться вашими услугами управления, Мгм. может ли он управлять самостоятельно с учетом того, что это отдельные виллы? Как я говорил ранее, мы прошли этап изучения рынка управляющих компаний и для себя приняли четкое решение. Не самое, скажем так, решение, которое нас радует, но мы приняли решение сделать свою управляющую компанию. Очень важно, что у нас нет возможности управлять юнитом, сдавать его в аренду в рынок с другой управляющей компанией, кроме как нашей. Сделано это для того, чтобы обеспечить хороший уровень сервиса во всем комплексе целиком, поскольку если одну виллу из 10 кто-то будет сдавать с прожженным диваном, с грязными полами, грязной посудой, не помочь, что-то будет вонять банально, то плохой отзыв на Google карте будет стоять к значку, обозначающему наш комплекс. Это ударит по всем остальным клиентам.
те факторы, которые, да, я сейчас рассказал, они встречаются на рынке. Это как бы не шутки, это реально есть. В соответствии с этим мы понимаем, как сделать это хорошо на сегодня. Мы максимально прикладываем усилия, чтобы сделать это хорошо и обеспечить хорошее послевкусие после того, как человек получил наш объект и стал сдавать его в аренду. И мы тут личную ответственность несем за эту историю и сами управляем комплексом. И поэтому мы приняли решение ограничивать возможность внедрения сторонних управляющих компаний. Почему не Таиланд? Почему не Дубай? Мгм. Почему не Саудовская Аравия? Ну, почему именно Бали? Ну, давай как-то, ну, посравниваем эти локации. Почему вы приняли решение строить именно здесь? Потенциал, ну и в целом там плюсы, минусы. Если говорить конкретно о нас, то Бали — это, наверное, вообще в целом такой последнего времени инфотренд, да. Это трендовое направление по инвестициям. Мы невооруженным взглядом можем зайти в YouTube, увидеть, как развивается эта вся история. Мы можем приехать сюда, посмотреть реальные кейсы, попробовать снять жилье, увидеть цену, за сколько мы снимаем жилье, посчитать в голове циферки и увидеть, как классно это все сдается. Таиланд. Мы смотрели на Таиланд, нам был он реально очень интересен. Почему не пошли туда? Некоторая коррекция рынка была в момент, когда мы сюда заходили в Таиланде. То есть с продажами было все не так классно. А продажи — важный фактор, когда ты занимаешься построением девелоперской компании, так или иначе. Было принято решение посмотреть все-таки на Бали. Да, на Бали сложнее строить. Да, войти в рынок плюс-минус также по сложности, но с точки зрения продажи рынок растущий. Он растущий естественным путем, гармонично развивающийся. И есть интересный фактор с точки зрения просто самого острова, его красоты. И, наверное, немаловажно — это люди, гости, кто здесь на Бали приезжают. Контингент людей, которые приезжают на Бали, гостей, туристов, лично мне гораздо больше импонирует, чем, допустим, контингент гостей там на Пхукете том же. Это такие основные факторы были. Вопрос именно туристического потока. Мы же Мгм. четко понимаем, что Бали– это формат международного Мгм. бренда. Здесь люди со всего мира. Здесь не только русскоговорящие, здесь вся Европа, Скандинавия, Канада, Китай, Индия, США, кого здесь только нету. Что в истории в сравнении там с тем же Таиландом? Что происходит? Таиланд — это также мультинациональный курорт. То есть там есть европейцы, взрослых европейцев много приезжают отдыхать, русские, русских прям немало, и азиатское направление, да, это тоже мультинациональный курорт. Если сравнивать с Бали, Бали, я думаю, что бренд посильнее, и есть некая сила бренда, которая влияет на приток туристов с абсолютно всего мира. Плюс Бали все-таки ближе расположен у нас к Австралии, к Новой Зеландии, и это классно закрывает вопрос сезонности. То есть на Бали отсутствует как таковая выраженная сезонность, выраженные скачки спроса, да, и цены за счет того, что у нас в одно время года сезон отпусков и зима в одной части света, в другое время года сезон отпусков и зима в другой части света. И вот Австралия, Новая Зеландия классно загружает сам Бали, и это, наверное, самая большая аудитория, которая здесь есть. А если мы говорим про русскоязычную аудиторию, это что-то в районе 4% всего туристов. Соответственно, в принципе, этим процентом можно и пренебречь. Давай, пожалуйста, поговорим с тобой про перспективу трех локаций основных. Это Чингу, Убуд и Букит. Не все понимают, Мгм. что каждая локация имеет свой туристический поток по своему запросу, по своей плотности, он однозначно отличается. Вот, давай обсудим каждую локацию, в деталях разберем ее особенности. Начнем, наверное, с Чингу. Мгм. Что из себя представляет данная локация, кто туда приезжают, какие есть плюсы и минусы, какие типы юнитов пользуются популярностью и могут, в принципе, давать более высокий показатель капитализации, хорошие цифры от сдачи в краткосрочную либо долгосрочную аренду. Мгм. Если мы говорим про Чингу, то направление чем интересно? Классный пляж с черным песком, очень классно подходит для прогулок, наблюдания заката. Классно подходит для серфинга в том числе. И очень большое количество инфраструктуры. Район полюбился многим экспатам за счет доступности ресторанов, баров, кафе, спортзалов, все, что хочешь. Также туристы приезжают те туристы, которые хотят получить все здесь и сейчас, далеко не ездить и прямо вот в одном месте остановиться. По большей части, наверное, молодая аудитория, по большей части, да, не только молодая все равно. И если мы говорим с точки зрения развития Чингу, да, что в нем сейчас интересного, то интересно смотреть на области вокруг Чингу. Поскольку, например, с какой аудиторией мы работаем в своих проектах? Мы работаем с аудиторией, которая
из года в год ездят в Чингу, потому что есть некоторые плюсы, которые им нравятся там. Ну, допустим, в прошлом году они приехали отдохнуть, и в свой отпуск они получили некоторый негативный эффект. С точки зрения было шумно, под окнами ездили громкие байки, они простояли в пробках на шуркате 2-3 часа, вспотели, не успели на закат. Соответственно, люди начинают думать, а почему бы мне не поселиться, вот следующий мой отпуск, чуть-чуть с краешку. Там, где чуть-чуть потише, там, где чуть-чуть поспокойнее. Минут 10 до центра Чингу, и я все равно смогу ездить, но основной свой отпуск я буду проводить в тихом месте, я буду ходить пешком, я буду наслаждаться спокойствием и именно отпуском. Данная аудитория, почему нам было интересно, поскольку эта аудитория переплачивает за комфорт. Соответственно, сдавать юниты им проще, и можно извлекать дополнительную прибыль. Также в Чингу интересно тем, кто хочет едет потусить. Бары, бич-клабы, большой сегмент аудитории австралийской, да, которая прям приезжает конкретно оторваться. Это тоже один из сегментов аудитории, который не очень нравится всем гостям, из-за чего они иногда выбирают остановиться с краю от Чингу. Хорошо. Какие ваши планы касательно Убуда? Мгм. Планируете ли вы строить вообще там? Потому что, по моему мнению, Убуд является, наверное, первое, это недооцененной Мгм. инвестиционной локацией. Второе, наверное, по плотности туристического потока, ну, Убуд, и поправь меня, если я ошибаюсь, наверное, находится на первом месте. Слушай, тут сложно выделить первое место, второе место, да. А, Убуд лично мне очень нравится. Моим партнерам тоже реально нравится Убуд. Классная локация. Ты абсолютно прав, когда говоришь, что она недооценена с точки зрения инвестиций. Нам интересны определенные моменты, за которыми идут туристы. Это рисовые террасы, Тигаланак непосредственно. Супер место есть во всех тургайдах. Это источники святые Чибату и дворец Тирта Эмпул. Три направления, куда едут почти все туристы, заезжающие в Убуд. Соответственно, там классно есть еще каньоны красивейшие. Чем красив Убуд, это джунглями. Потрясающие джунгли, очень добрые, то есть они не дикие, и потрясающие виды на участках с каньонами. Соответственно, мы просто подбираем сейчас локацию, где будет классный вид, классная доступность до тех мест, которые я назвал, и также мы там сделаем классный концептуальный проект именно для интересного сегмента аудитории. Чуть попозже мы раскроем секреты, что там будет. Это, кстати, Наубуда. Классный район, советую обратить на него внимание, даже больше, чем на многие локации, которые сейчас везде, везде, везде пестрят. Ну, я так понимаю, что стреляет больше всего концепция. Локация плюс концепция дает высокий показатель краткосрочной либо Мгм. долгосрочной аренды и высокие показатели заполняемости, верно? Концепция важна. Ну, концепция, концепция, концепция. Надо четко продумывать ее и делать А классный продукт. концепция без локации. Работает. Перейдем, Жень, давай к району Букит. Букит сейчас, наверное, очень активно развивается, мое мнение, с учетом таких сильных инфраструктурных проектов, как Парк Блю, как тоже Лоя, которая застраивает его. Вот. Какой вообще потенциал у района, какой туристический поток там сейчас находится, запрос данного потока, ну и в целом твое видение по данному району, потому что там идет активный процесс строительства, достаточно много инфраструктурных объектов строится. Твое мнение вообще в целом на ближайшие годы, что будет происходить и какой вектор развития района планируется? Что касательно Букита, интересный район, классно развивается. Есть ряд нюансов, которые лично меня смущают. Лично меня смущает локальный перегрев. То есть мы-то люди не глупые, мы можем посмотреть, что строится, мы знаем рынок и что будет вводиться в определенной перспективе в эксплуатацию. И исходя из этого можно, как я раньше описывал, как оценить загрузку твоего юнита, представить, что у тебя вчера была одна вилла в этой локации, она сдавалась за 100 баксов, завтра у тебя будет 2000 вилл, да. Есть локальные классные места на Буките, которые мне нравятся. Это мы возьмем там Улавату Бенгин, это мы возьмем Нусадуа, тоже классное место для семейного отдыха. Я не очень понимаю ряд локаций, которые расположены между по центру, это лично мое мнение. Но при этом, если участок с классным видом, если это клиффсайд, первая линия океана, то есть уникальная локация, даже если она где-то там между, это круто. Даже не столь важна инфраструктура в 5 шагах, то есть определенного сегмента виллы там будут идти. Букит
понятный район с понятным туристическим трафиком. Вырастет ли он? Это гипотеза, которую мы все увидим в ближайшем будущем. В целом, Нусадо, Улувату, Бенгин, да, мне тоже импонирует в определенной степени. Какие типы юнитов более эффективные в виде инвестиций, Мгм. если мы будем разбирать по каждому району? Там Чингу, Убуд. Куда лучше заходить? Твое мнение, твое понимание, исходя там из локации района. Да, смотри, нету черного-белого, нет единой формулы создания успешного проекта. Нет универсального юнита, который будет хорош вот в этой локации строй виллу. В первую очередь, что важно в локации, если мы берем, что вокруг объекта расположено. Если у тебя люкс-вилла, но за забором у тебя разводят коров, как это часто бывает на Буките, то сложно будет ее сдавать по высокой цене. Если это супер дешевый гестхаус в окружении большого количества элитных вилл и гольф-поля вокруг, где люди должны переходить пешком, то это тоже не очень, наверное, удобно для туриста будет. Важно правильное соотношение места, целевой аудитории и продукта. Если мы говорим о какой-то универсальной таблетке, то это то, что вот мы двигаем. Один из проектов у нас сейчас в эту тематику идет. Это в целом, на самом деле, один из векторов направления нашей компании, нашей деятельности. Это концептуальные проекты, которые дарят людям определенные эмоции. Если мы говорим о выборе концептуального проекта, то тут локация вообще не важна. Важно несколько вещей. Первое– это видовые характеристики. Надо делать объекты в местах с классным видом. Вид на океан, вид на вулканы, вид с вершины горы, красивые рисовые поля, спокойствие. Соответственно, кроме этого, второй момент, важно дарить людям некоторую эмоцию. То есть, когда ты делаешь концептуальный объект, это experience отель определенного рода. Очень важно, какие эмоции гость извлечет после отдыха там. Например, мы сейчас делаем отель в классном месте. У нас там и джунгли, и прекрасный вид на рисовые поля, абсолютная тишина, вид на Агунг восхитительно, просто в половину панорамы с виллы видно вулкан. И концепт у нас там заточен на то, чтобы создать лучшее место для отдыха пар, влюбленных пар, и для того, чтобы они извлекли для себя определенную пользу с отдыха, да, то есть не просто приехали, переночевали, чтобы у них там была классная спальня, лебедь красивый такой из одеяла сделанный или из полотенца на кровати, а они увезли эмоции, воспоминания и такие теплые чувства, то, что они там остановились. За это готовы платить. Это тот самый проект, который сейчас находится в секрете и тайне, да, и в разработке, я так понимаю? Да-да-да, тот самый проект. Ну хорошо, я надеюсь, что мы в ближайшее время узнаем подробности, узнаем в целом, что там готовится. Жень, назови, пожалуйста, 5 основных ключевых факторов, которые влияют на успешность инвестиций и прибыльность проекта. Если сузить до 5 основных, то давай по нисходящей пойдем. Первое, лично от себя выделяю все-таки концепция. Второе, видовые характеристики. Третье, сама локация должна быть интересной, да. Четвертое, качество строительства. Пятое, опыт команды, которая реализовывает проект и степень ее вовлеченности в проект. А, И также, наверное, немаловажно обратить внимание на реализованные проекты, наличие в целом финансов для реализации подобного проекта, чтобы компания просто смогла довести его до конца и все свои задумки реализовать. То вот что в твоем понимании выбрать потенциальному инвестору, купить готовый проект и без рисков, как многие считают, сразу увидев, что он покупает, начать сдавать, либо заходить в стройку? В зависимости от цели, которую ты хочешь получить, если ты хочешь большую доходность, то покупку в оффплейне. Если ты хочешь отсутствие рисков, просто базовое сохранение и сразу сдавать его в аренду, то можно купить готовое. Также небольшой минус готового жилья в том, что ты уже не сможешь оценить качество стройки. Если ты купишь оффплен, ты можешь нанять специалистов независимого технадзора, которые в течение твоей сделки хотя бы будут приезжать на объект и смотреть, что его хорошо, качественно строят. То есть это определенный плюс, такой мой личный пунктик, который я бы выделял. Если в части стройки твой вопрос подразумевал вообще залезть в личное строительство, вообще никогда не рекомендую даже смотреть в это направление здесь. Что необходимо знать людям, которые хотят приобрести недвижимость на Бали?
Какие подводные камни, факты, факторы? Вот что реально важно? Первое, что необходимо знать, что здесь есть уже грамотные брокеры, которые разобрались за вас в рынке. Просто обратитесь к ним и поработайте с ними. Они совсем помогут, да. Второй момент, который стоит обратить внимание, это, наверное, про зональность. Да, все говорят про зональность, что не надо смотреть объекты, которые построены нелегально в зонах, где нельзя это строить, так называемых зеленых, например, зонах. Третье. Качество стройки иногда оставляет желать лучшего. Если ваша инвестиционная стратегия подразумевает качественный объект, то обратите внимание на качество стройки в процессе подбора объекта. Лисхолд. Как вообще отрабатываешь ты это возражение? Потому что многие боятся вообще понимания и понятия слова лисхолд. Мгм. Смотри, мы здесь в рынке все для заработка, для инвестиций. В тот момент, когда ты захочешь купить виллу, например, с фрихолдом в классной локации, где реально есть хороший туристический спрос, и просто посмотришь ее цену, ты сразу сам для себя отработаешь возражение, что это станет убыточным. Не то чтобы убыточным, это станет крайне менее выгодным и будет стандартная мировая доходность в районе 2-3%. В таком случае уже объективно проще купить дом в Испании, да, а не идти на Бали. На Бали приходят за высокомаржинальной доходностью на инвестициях, и leasehold — это объективно классный инструмент для того, чтобы зарабатывать на посуточной аренде в первую очередь. Это то, для чего он был создан. Но здесь есть и понятие фрихолда. Мгм. В чем особенности индонезийского понятия фрихолда от общепринятого? Freehold, скажем так, свободная, да, собственность здесь, это немножко подменное понятие, это не совсем собственность. То есть, когда ты покупаешь freehold, ты, по сути, берешь тот же самый leasehold, просто у тебя есть гарантированное продление со стороны государства, потому что земельный сертификат переходит на баланс государства, и ты точно так же будешь продлять свою землю. Соответственно, тут точно так же, какие отличия с лесхолдом возникают, да, если мы говорим про безопасность владения. Единственный плюс, который есть у этой истории, что если ты перепродашь потом недвижимость или землю обратно локалу, то он восстановит права фрихолда на полноценный фрихолд, выкупит себе сертификат, соответственно, ты ему продашь по полной стоимости недвижимости, вот как она есть. Во фрихолде есть хороший момент капитализации. Были ли прецеденты вообще за все время существования рынка недвижимости Бали, чтобы у иностранного гражданина забрали право аренды, там, право собственности, вообще какие-то похожие ситуации, где поступили как-то неправомерно по отношению к иностранцам? Смотри, если мы говорим со стороны государства, таких случаев я не слышал, не встречал. Если мы говорим об взаимоотношениях иностранцев с местными с точки зрения бизнеса, с точки зрения аренды у частных лиц, есть кейсы, где люди не договариваются по продлению аренды, не договариваются по покупке, либо где происходил когда-то исторически какой-то неправомерный, скажем так, отжим недвижимости. Такие кейсы были, я их слышал. Единичные, редкие, но где в мире такого не бывает, да? Будем честными, в целом здесь максимально безопасно с точки зрения владения недвижимостью, с точки зрения коммуникации с государством, с местными. С государством в целом это отдельная песня. На самом деле ты можешь прийти в администрацию, просто с улицы в любой кабинет, тебе проведут консультацию, с тобой побеседуют, тебе объяснят, как сделать это лучше, проще, и более того помогут, да. То есть для меня было шоком встретить даже такое взаимоотношение, учитывая мой опыт работы до этого. С точки зрения инвестиций, я считаю, что лисхолд это вообще не проблема, когда ты четко умеешь просчитывать финансовую модель, у тебя есть четко спланированная финансовая стратегия, как ты заходишь, что ты делаешь, как ты выходишь. Тем более на сравнение взять тот же Дубай, который изначально тоже работал с лисхолдом. Но для того, чтобы привлечь большее количество инвестиций, Дубай перевели во фрихолд. Абу-Даби также остается по большей своей части это лисхолд. Есть М. отдельные какие-то небольшие локации, которые выделяет государство, но опять же мы берем столицу, это все равно лисхолд, это нормальная практика. Тут я считаю, что важно уметь понимать и считать и планировать, что будет происходить на дистанции с инвестициями, и четко брать какие-то метрики, статистики,
для того, чтобы это было не просто на фоне логики, а конкретно уже исходя из данных за какой-то период. Полностью согласен. Leasehold, да, еще раз повторюсь, классный инструмент. Он позволяет снизить точку входа в объект недвижимости. Ты не должен выкладывать там миллионы долларов за какую-то виллу, ты можешь купить гораздо дешевле на 30 лет. Главное четко понимать, что в перспективе 6-12 лет ты будешь её стабильно сдавать в аренду, ты быстро окупишь свои первоначальные вложения, заработаешь профит и выйдешь с актива, перепродав это как уже доходный работающий бизнес следующему человеку, кто будет находиться в нем дольше. Также в части лизхолда работает банальная простая математика. Часто так поступают европейцы. Купил виллу, на 30 лет лизхолд, пенсионная покупка. Ты просто ее купил и получаешь ежемесячно, стабильно, благодаря классной загрузке на Бали с точки зрения из месяца в месяц, стабильную пенсию. На нее ты живешь, на нее ты путешествуешь, на него ты отдыхаешь. Тебя вообще не парит, что будет там через 30 лет. Чего, как по твоему мнению, на сегодняшний день не хватает на Бали для комфортной жизни? Для комфортной жизни не хватает ряда вещей. Первое, наверное, я бы назвал лучше дорог. Лучшие дороги — это возможность более часто использовать автомобиль. Автомобиль повышает уровень жизни невероятно, потому что ты не стоишь в пробках на жаре, в первую очередь. Ну и в сезон дождей тоже, надо признать, это более комфортно. Все остальное в целом как будто устраивает, то есть все блага мегаполиса здесь есть, но при этом все здесь выглядит так естественно, да, какая-то такая развитая деревня. Я бы лично больше ничего не добавлял, только транспортную доступность. Таиланд в этом плане прям пример. Жень, давай с тобой еще коротко обсудим потенциал Индонезии, вообще максимальные точки роста, почему, чем обоснованы данные точки роста, потому что, если я не ошибаюсь, поправь меня, Индонезия входит в топ-3 растущих экономик мира. И к 2028 году там будет порядка 70% работа способного населения. Твое мнение касательно в целом, мы сейчас немножко отойдем от Бали, поговорим в целом про Индонезию и вообще перспективы, где еще можно развиваться, инвестировать и почему. Вот мы со своей стороны, да, то, что видим, это факт растущее население. Очень классный поинт — это растущий средний класс. То есть население растет, и достаток населения растет, развивается, становится больше средний класс. Соответственно, это платежеспособная аудитория, которая в свой момент окажет мощное влияние на развитие рынка, бизнесов, вообще многих индустрий, в том числе и недвижимости. Многие проекты, которые сейчас даже на Бали реализуются, они фокусируются уже на индонезийского потребителя, не только на туристов, приезжающих. Также потенциал Индонезии, чем нам интересен с точки зрения природной красоты. Восхитительные острова, не только Бали, вокруг есть много островов. Это восхитительные дайв-споты, это различные истории, когда можно покупаться с акулами, с китами, с катами, мантами. Много природной красоты, классных островов, на которых, опять же, до сих пор еще не хватает доступной инфраструктуры хорошей. Это места, которые можно закрывать, да. Мощный потенциал здесь сейчас — это строительство новой столицы Индонезии. Делается современный такой город будущего, в котором уже все автоматизировано, искусственный интеллект, летающий транспорт они хотят там видеть. Прям стоит почитать, поузнавать про это, и там тоже прикладываются большие инвестиции, тем более крупных IT-корпораций с мировым именем. Если мы говорим про то, что в Индонезии очень дешевая рабочая сила, опять Мгм. же, это же потенциал для производства, правильно? Для иностранных инвестиций, как ты считаешь? Да, в Индонезии рабочая сила дешевле, чем если бы мы сравнивали с Европой, да. Факт. Но очень дешевое понятие относительное, потому что за дешевизну ты платишь своей низкой квалификацией труда. Обратная сторона медали. Квалифицированная рабочая сила в Индонезии, она стоит очень дорого. Даже если мы смотрим на местное население. И есть большой разрыв по зарплатам между неквалифицированными работниками и квалифицированными. То, что как раз таки, что есть, что я говорил до этого, есть большое расслоение и как не сформирована вот серединка абсолютно. Как себя чувствуют цифровые кочевники на Бали? Цифровых кочевников становится все больше. Ты знаешь, некоторый такой цифровой детокс здесь ты на Бали ощущаешь, что ты можешь работать в классном уединенном месте, с красивым видом,
и при этом на сегодняшний день с достаточно хорошим интернетом. Немаловажный фактор, да, то, что недавно на Бали приезжал Илон Маск, и здесь запустили Starlink. То есть классная новость, классная технология. Только представь, что ты можешь уехать в джунгли, снять, да, или построить себе там классную виллу. Вокруг тишина, простор, и у тебя восхитительно мощный интернет в любой точке острова. Давай еще проговорим, наверное, несколько важных, потенциальных и точек притяжения Мгм. и новых инфраструктурных масштабных проектов, которые планируется реализоваться в ближайшее Мгм. время на Бали. Вот что в твоем понимании, ну, должно сейчас происходить и какие перспективы, как это повлияет в целом на общую атмосферу и в первую очередь на инвестиционную атмосферу? Самые главные инфраструктурные проекты сейчас — это, давай, самый мощный — это аэропорт на севере. Аэропорт на севере, запущен процесс реализации аэропорта нового, который будет превосходить по мощности нынешний аэропорт более чем в 3 раза. Это будет мощный драйвер для развития северной части острова, которая на сегодня является, скажем так, менее популярной, менее загруженной и менее развитой. Это может помочь привлечь новых туристов. Я думаю, это гарантированно произойдет и поможет развить новые туристические регионы. Очень мощный потенциал для инвестиций туда, да, как в землю, так и в недвижимость. Второй фактор, который будет происходить здесь интересно, это строительство метрополитена. Только ленивый об этом не говорил. Запущено строительство первой ветки от аэропорта до Чимаги как раз-таки, недалеко от того места, где мы реализовываем свои проекты. Буквально 4 минуты на байке будет ехать от конечной станции метро этой ветки. В чем убойный фактор метро? 15 минут от Чимаги до аэропорта. На сегодняшний день на машине в хорошей ситуации это займет час ночью, а в плохой ситуации от 3 до 5 и более. Согласен. Вот у меня последний кейс был, когда я должен встречать был своих ребят из Дубая. Мгм. Семейная пара приезжала, и я постарался выехать классически. Обычно как бы в среднем промежутке, как ты описал, там 1,5-2 часа плюс-минус можно успеть в аэропорт Ченгу. Мгм. Вот, я выехал в этом диапазоне, в итоге сел за руль, проехал за час где-то километр, максимум полтора, понял, что это просто нереальная ситуация, и мне не успеть. Кинул тачку, думаю, догоню на гоуджеке, прыгнул на гоуджек, нагонял, и даже на гоуджеке я вообще не успел никуда. Ребята приземлились, вышли, постояли, и я просто по-человечески понимаю, что меня, ну, подождут еще час, но для чего и ради чего. В итоге ребята сели на трансфер и поехали в Улувата, а я там 4-5 часов просто убил на дорогу и не получил там того результата, который хотел. Поэтому Бали и пробки, конечно, не без этого. Ну, опять же, да, это предновогодние праздники, вторая половина декабря, что можно было ожидать? Лучше в вторую половину декабря даже не ездить в сторону аэропорта. Что будет с вашими объектами через 5 лет? Если мы говорим о содержании наших объектов, то мы абсолютно уверены в качестве. Мы даем гарантию нашим клиентам на конструктив на 25 лет. Мы даем гарантию на отделку. Мы даем гарантию в соответствии с тем, какую нам передается на технику и на мебель. Более того, мы отвечаем за обслуживание комплекса в дальнейшем, в соответствии с чем мы будем производить нормальную уборку, нормальный клининг и своевременно устранять проблемы. Не секрет, что проблемы могут быть. Стройка, да, это сложный механизм. Дома, здания — это в целом очень сложно работающая инфраструктура. Главное — вовремя выявлять проблемы. Соответственно, мы со своей стороны будем всем этим заниматься. Это будет абсолютно беспроблемные инвестиции в владение недвижимостью для наших клиентов. Почему вы, а не ParkU или что-то еще опционально? Если говорить об отличительных чертах нашей компании, то я бы сакцентировался, да, на то, что мы делаем, что мы создаем. Мы создаем авторские концептуальные проекты. Это относится к архитектуре, к проработке дизайна, к проработке истории, что за гости к нам приедут, зачем они к нам приедут. Второй момент, очень важный, что мы серьезно относимся к качеству стройки и качеству проектирования. Мы делаем все это самостоятельно внутри нашей компании, контролируем шаг за шагом, степ-бай-степ. По сути, наши проекты являются
индивидуальными авторскими проектами, где мы сами лично в том числе следим за реализацией каждого из этапов. Я думаю, есть люди, точнее, я уверен, что есть люди, которым это ценно, которым это откликается, которые не хотят покупать некий масс-маркет на рынке, хотят купить что-то уникальное, в каком-то роде эксклюзивное. И, естественно, я уверен, что есть люди, которые хотят купить что-то, что приносит хороший доход. Есть ли сезонность на Бали как таковая? На Бали есть неярко выраженная сезонность, да, есть сухой сезон, есть сезон дождей. Соответственно, сезон дождей, опять же, от сезона к сезону, это не значит, что у тебя круглые сутки поливают дожди. Чаще всего это небольшие дождики, проливающиеся ночью. Конечно, да, последний месяц к этому не относится. Сейчас у нас настоящий сезон дождей идет. Пожалуй, самое комфортное время на острове — это лето, когда каждый день светит солнышко и достаточно комфортная температура, солнце не такое жесткое, скажем так. С точки зрения туристического потока, сезонность как таковая отсутствует в офисе. Это связано, да, с сезонами отпусков на Западе и на Востоке. Как сезонность влияет на доходность объектов? Есть небольшие колебания в районе 20-30 максимум процентов между пиковой и низшей точкой. Особой сезонности нету. Между сезонами отпусков, сезонами каникул детских есть небольшие просадочки. В целом этим можно пренебречь. Жень, скажи, пожалуйста, куда ты будешь склоняться в плане выбора: достроить объект и удовлетворить своих инвесторов, либо все-таки приобрести себе яхту, Феррари, Мазерати, несколько вилл и свалить куда-нибудь подальше? Я думаю, мы с тобой уже достаточно давно общаемся. Ты заметил, что ценности, да, там, мои личные, ребят, кто со мной занимается реализацией проекта, они чуть-чуть отличные. Мы не про материальное, скорее всего. Да, есть материальные потребности, но не то, чтобы сейчас начать понтоваться, купить себе Феррари, гонять по острову. То есть совсем не про нас, да. В какой-то части мы достаточно скромные, э, тактичные, уважительные. Наверное, это складывается там в воспитание, да, то, что мы выросли в Санкт-Петербурге, скорее всего, с этой историей. И, естественно, достроить объект. Почему? Ценность того, чем мы занимаемся, для нас это больше самореализация. Реализация нашего видения того, что мы видим, какие объекты мы хотим создавать. Сам построенный объект для нас гораздо большая ценность, чем сиюминутно купленная машина, яхта и так далее. И удовольствие приносит гораздо больше. А самое большое удовольствие — это объективно довольные люди, это благодарность и то, что мы сделали классную, полезную вещь, которая будет радовать следующие века людей. То есть это истинно ценно, и прям вот сюда мы направляем все свое рвение и время. Жень, я так много уже вопросов тебе задал. Что бы ты еще от себя хотел добавить или рассказать? От себя я бы хотел еще раз, да, обратить внимание на идею, которой я уже заранее касался несколько раз. Это что в объектах строительных, инвестиционных важна концепция. Люди готовы платить за эмоции, люди готовы платить за воспоминания. Очень мало кто в своих проектах уделяет этому внимание. Это очень классный вектор для развития именно деятельности с точки зрения девелопмента. Это очень классное направление, на которое я посоветую обратить внимание покупателям недвижимости, поскольку таких проектов мало, они единичные. И я лично изучал много таких проектов. И если кто-то задастся целью посмотреть уникальные проекты, экспириенс отели, интересные концепции, да банальные возьмите ретрит-комплексы, посмотрите, поскольку они сдаются, как хорошо они загружены, просто посчитайте, какую доходность они приносят конечному инвестору, который владеет этим комплексом, и у тебя большинство вопросов, которые мы сегодня обсуждали, с точки зрения Ubud Bukit, с точки зрения виллы или апартаменты, отпадут сами собой. Прям увидишь, где выгода. Да, там есть определенные риски. Концепция может зайти, может не зайти. Но доходность там с точки зрения инвестиций в разы выше. И самое, что классно, это то, что нам импонирует, что сам продукт получается более интересный. Работать над продуктами концептуальными — это реальный вызов с точки зрения для специалистов. Архитектурный вызов — это вызов того, что ты должен постичь новый объем знаний, который ты до этого не знал. И это классный продукт для рынка, который может жить там десятилетиями, двадцатилетиями. И с точки зрения, еще раз, реконцепции, если мы возьмем базовый отель, реконцепцию надо будет сделать раз в 5-10 лет, полностью все изменить.
experience-отель с идеей, построенной на какого-то вековых трендах архитектуры и дизайна, может жить у тебя вечно, там, до сотни лет, и не надо будет ничего с ним сделать, просто поддерживай таким, как он есть. Какие самые большие заблуждения у людей о недвижимости на Бали? Самое большое заблуждение, что можно прийти и купить виллу у океана с видом на океан, двухспальную, за 100 тысяч долларов. Невозможно. Этого не сделать. Либо это будет просто шалаш с двумя кроватями. Ну, мне кажется, что это самый популярный запрос, и каждый второй инвестор, ну, так мы будем называть людей, которые интересуются на сегодняшний день балийским рынком, Мгм. задает вопрос: найдите мне виллу за 200 тысяч у океана, и чтобы она еще была там максимально исходя из его потребностей. Прямо аж там, ну, до мелочей. Да, это тот самый момент, когда ожидания и реальность не совпадают, и вот у тебя есть 3 запроса, да, что-то из этого надо убрать, тогда что-то получится найти. Ну, и если мы говорим про такой запрос, да, то слово "качество" вот мы вообще сразу вычеркиваем, забываем про него и сознательно на берегу договариваемся, что мы на него не смотрим. Ну, в таком случае можно что-то вроде поискать. У меня назрел следующий вопрос. Это как понять инвестору, как сбалансированно принять Мгм. решение? Потому что многие запросы, первое, инвестор не всегда понимает конкретику того, что он хочет получить на Мгм. выходе. Бывают запросы смежные. Человек хочет вроде и жить, вроде и инвестировать. Третье, он хочет какие-то дополнительные опции. Четвертое, для него важна локация. И в итоге у него 10 факторов, но маленький бюджет. И как вот принять правильное решение и выбрать ну, концептуально то, что реально важно? Какие факторы, если мы говорим для жизни и для инвестиций, все-таки в праве выбора? Потому что клиенту очень сложно разобраться, очень много информации, проектов, у него нет глубины даже понимания того, чего он хочет. Мгм. Дай, пожалуйста, ключевые факторы для жизни и ключевые факторы для инвестиций. Потому что в идеальном варианте, конечно, когда есть бюджет 1 миллион, можно построить виллу или там юнит мечты. Но когда бюджет ограничен, в разрезе жизни инвестиций, вот интересно твое мнение. Да, слушай, многофункциональность в целом — это заблуждение, да. Не бывает чего-то многофункционального, что хорошо и там, и там. Вот оно может быть хорошо в этом, либо хорошо в том. Соответственно, если ты смотришь для жизни, на что лично я обращаю внимание, это первое — это тишина вокруг. Очень важна тишина. Очень важно отсутствие посуточной аренды в соседней вилле, в соседнем апартаменте, да, потому что если ты живешь, рядом гости, которые заселяются в 3 часа ночи, которые могут прийти из бич-клаба и продолжить веселье у себя дома, несовместимо. А второй момент, да, для жизни он важен — это площадь. Банально, что жить в 20 квадратных метрах ну, нереально, сложно, будем честными. И третий момент — локация. То есть, если мы смотрим для жизни, то лучше не привязываться вот прям туда, к океанчику прижиматься, где куча туристов суточных. Чуть-чуть повыше поднимись, там будет поспокойнее, там цена будет поадекватнее, удовлетворишь все свои хотелки с точки зрения жизни. Если мы говорим про аренду, самая большая боль, да, люди приходят, которые хотят, мы хотим купить под инвестиции, смотрят проект и потом говорят, а мне не нравится, что здесь кровать слишком низкая, мне неудобно будет там спать. Если ты выбираешь объект для инвестиций, не оценивая его, не примеряя его на себя. Люди, в основном профессионалы, кто создают объекты для арендной деятельности, они понимают свою целевую аудиторию. Они понимают в трендах определенных, которые они закладывают в проект, и они делают проект под потребителя. Не надо накладывать личные эмоции на объект для инвестиций. Ты накладывай сухую математику. Смотри кейсы, смотри риски, смотри стоимость в финаналитику, сколько она будет сдаваться, сколько стоит ее купить. Сухие цифры. Два разных понятия. Желательно разделять для жизни и для инвестиций. Жень, расскажи, пожалуйста, в целом про вашу стратегию продаж, потому что рынок застройщиков и недвижимости, он достаточно молодой, и не все четко понимают свое место в рынке, и порой все перемешивается, как и агентства, так и застройщики пытаются одевать роли, те, которые им не нужны. Как вообще реализована ваша стратегия продаж? Что касается нас, мы продаем только через брокеров, только через агентство недвижимости. Соответственно, у нас нету как такового в компании отдела продаж. Чистый B2B, по сути. Далее, наша стратегия продаж подразумевает формат закрытых пресейлов. То есть есть агентства, брокеры, наши сильные партнеры.
Мы также в своей партнерской сети делим партнеров по уровням. То есть партнеры, которые совершают сделки в достаточно хорошем объеме, которые понимают наш продукт, знают нас и могут хорошо презентовать клиентам, да, что немаловажно, именно продать и подсветить наши сильные стороны, на которые мы обращаем внимание. У этих партнеров есть предварительный доступ к пресейлу. Пресейл — это когда мы выкатываем продукт, вот он только начинает закручиваться, только мы получаем первые рендеры, планировки, стоимости, мы сразу даем его самым горячим нашим партнерам. На Access One это было всего лишь 5 агентств, которым мы дали доступ. В соответствии с этим у клиентов этих агентств возникает возможность купить наш проект по самой низкой цене, только у них. Также закрытые продажи доступны нашим инвесторам, кто совершил с нами сделки, кто купил, например, в UA, в Access One. У них также первоочередное право участия в пресейле. И более того, у инвесторов, кто с нами идет долго, кому нравится наш продукт, нравится общение с нами, у них первоочередное право бронирования и покупки юнитов перед всеми возможными. Более того, даже был интересный кейс, что мы отказали во входе в проект клиенту, ты его, кстати, знаешь, в принципе, который хотел купить у нас 6 вилл в Эт- Access One. Это был наш клиент. Да-да-да. Раскроем правду, вы отказались нашему инвестору продать полностью под ключ весь проект, потому что наш клиент заинтересовался, проект был реально горячий, мы хотели его купить, но вы в приоритет поставили просто ну, людей, Клиентов, клиентов, да. и не выбрали деньги, а просто как бы выбрали ну, свою стратегию, свой вектор, свое в целом отношение ну, к рынку и там подход и человечность какая-то, наверное, в первую Да, у очередь. нас первоочередно были обещания, что мы выдаем своей клиентской аудитории, кто купил, и, соответственно, люди заходили в сделки, и в любом случае весь комплекс был выкуплен вот почти таким образом, да, именно старыми клиентами, старой базой. Дальше отработала закрытая агентская сеть в части закрытого пресейла. И самое интересное, что, получается, в рынок выходит уже ресейл наших апартаментов и вилл. И в открытом рынке все видят цену уже в ресейле, и в дальнейшем из интересного мы будем стимулировать продажи, то есть чтобы у новых агентств была также возможность попасть в закрытые пресейлы. Для этого надо будет просто совершить сделки по перепродаже юнитов предыдущих комплексов. Легкий способ стимулировать экзит для наших инвесторов, кто зашел на ранних стадиях. Мы с тобой ранее общались, и я слышал, что у тебя в перспективе стратегия все-таки не идти в масс-маркет именно в работе с агентствами недвижимости, Мгм. а выбрать реально компетентных несколько партнеров и Мгм. развиваться как закрытая комьюнити, инвестиционная в плане девелопмента. Во-первых, компетенции понимания продукта будут четко совпадать с запросами клиентов, потому что очень важно не просто продавать по презентации, очень важно в инвестициях и в рынке недвижимости, на сравнение мы возьмем тот же Дубай, почему у всех периодически скептическое мнение касательно международных рынков недвижимости, потому что основная цель брокеров, специалистов отдела продаж не выстроить долгосрочные отношения с клиентом, не продумать стратегию дальнейшей перепродажи, потому что инвестор — это социальный капитал, с которым можно двигаться, работать. Если ты изначально хорошо сделал свою работу, у тебя уже высокий порог доверия. Дальше ты взаимодействуешь уже максимально легко и просто. Соответственно, к чему был вопрос? Вы заинтересованы именно выстроить, чтобы ваши проекты не просто продавали, а их продавали конкретно с пониманием, с глубиной, с запросом, чтобы каждый инвестор, который заходит, он четко понимал с осознанием, для чего он зашел в этот проект, что он от него ожидает и какие результаты на дистанции он получит. Да, все верно. В целом это ровно так. Мы стараемся вложить смыслы в проект, много идей. Да, он нагружен информацией, идеями, стратегиями, как он будет развиваться и для кого он построен. И очень приятно, когда брокеры могут проанализировать, потратить свое время, да, проанализировать проект и донести все вот эти моменты, все эти ценности клиентам, и порекомендовать клиентам на самом деле хороший продукт, поскольку есть определенная боль рынка, что тут скрывать, что у многих задача быстро закрыть, быстро, просто комиссия, бах, деньги. Не так много брокеров, кто реально разбирается и старается найти для своего клиента лучшее. Они есть. И мы как раз-таки вот и хотим создать хорошее партнерство, клуб вот таких брокеров, которые с нами работают, с которыми мы работаем,
и у которой будет возможность первоочередно заходить в классные проекты по классным ценам. Вин-вин бизнес, вин-вин-вин бизнес. Мы, брокеры, конечный клиент. Я знаю то, что после Нового года, наконец-таки, я сам Мгм. этого очень жду, потому что уже есть заинтересованное количество там инвесторов, которые Мгм. уже повходили в твой проект и уже, в принципе, заинтересованы в дальнейшем взаимодействии. Выходит ваш нашумевший, то, что вы так долго готовите следующий проект, когда он приблизительно выходит, и я так понимаю, что для нашей компании будут закрытые продажи, и мы сможем одни из первых, а надеюсь, вообще первые, предложить своим инвесторам данные возможности. Ровно так и есть, как и в Axis One, так и здесь. Вы будете одни из первых, у кого будет возможность предложить своим инвесторам наш продукт. Ориентируемся мы на конец января, начало февраля с анонсом. Сейчас идет стадия проекта. Мы любим продукт даже на пресейл выводить уже достаточно хорошо упакованный. Всю информацию, я думаю, мы сможем обсудить, когда продукт будет упакован. Будут специальные презентации для закрытого клуба брокеров. Я надеюсь, ваши клиенты, многие зайдут сюда. Часть из них, да, часто строчит нам в Инстаграм, когда же новый проект, когда же это будет, следят и тому подобное. Это здорово, когда люди эмоционально привязаны, наблюдают. Это говорит о том, что вы двигаетесь в правильном направлении. Это немаловажно. Морис, я обратил внимание, что у вас нестандартный подход к работе с инвесторами, достаточно хорошие доверительные взаимоотношения с ними. И что касательно сделок, то от вас приходят клиенты, которые на самом деле понимают наш продукт, знают о нем всю информацию, и с ними классно выстраиваются с нашей стороны доверительные отношения. Как у вас это все работает? У нас очень сильно отличается стратегия взаимодействия с рынком и Мгм. с инвестициями. Мы стараемся двигаться в концепции закрытого комьюнити, где попадают не просто люди, которые хотят туда попасть. Там находятся конкретные инвесторы, предприниматели, там, молодые бизнесмены, кто-то постарше. Мгм. И мы в этой связке взаимодействуем, обмениваемся опытом, обсуждаем проекты, делаем онлайн, оффлайн встречи, фактически совместно развиваемся. Мы стараемся укреплять отношения комьюнити. Таким образом, в принципе, наша задача не просто краткосрочная перспектива. Мы посвящаем людей в рынок. Мы реально горим за то, чтобы они понимали правильно свой запрос, чтобы они четко разобрались и поняли формат стратегии инвестирования, что они будут делать дальше. Мы максимально даем все компетенции и, в принципе, заинтересованы, чтобы конечный результат у людей был сформирован. Потому что я уже говорил об этом, что многие люди хотят инвестировать, но они до конца не понимают своего запроса. Мгм. Вот с этой историей мы работаем и делаем это максимально открыто, близко, как семья. Соответственно, как бы история с закрытым инвестиционным клубом, она не та, куда зашел каждый, кто хочет там. Вот. У нас есть возможность там условно пройти опрос, анкету через нашу службу безопасности. Вот. Мы анализируем, мы тщательно отбираем этих людей. Мгм. Но как бы там нету миллиона человек, там есть энное количество людей, которые друг друга знают, которые участвуют в общей коммуникации. Ну и в целом как бы мы залетаем порой сразу объемно в проекты, выкупаем комплексы, поэтому здесь немножко в целом другой подход рынка. Особенно прикольно, что вы собираете, получается, целое комьюнити, и у вас есть возможность на самом деле совершать оптовые сделки у застройщиков. Я думаю, что немаловажный оффер. Подумай, вы можете предлагать при выкупе за другим застройщикам продавливать определенные скидки, если вы еще этим не Мы занимаетесь. так и взаимодействуем, но ты же отказываешь иногда при покупке целого проекта. Но я надеюсь, что в следующий раз отношение к нашим инвесторам будет такое же, как и к своим. Давайте более сформулированное оптовое предложение, да, потому что наши цены супер честные, и мы стараемся дать максимально выгодные условия. Ну, мы же это все как бы позитивно в шутку, но в каждой шутке есть доля шутки, как мы говорим. А чтобы не пропустить много полезной и интересной информации о международных рынках недвижимости, ставьте лайк, подписывайтесь на наш канал, нажимайте на колокольчик и ждите много интересной информации.